давление 80 на сколько-то. Да. Он на глазах начал, говорит, зеленеть, зеленый, говорит. Угу. Что делает наша Карашаш? Угу. Там, говорит, эти стюардессы забегали, вот эту маску ему, как, ну, вот эту. А кислород. Да. И я, говорит, стала, говорит, ну, он, ну, не реагирует, говорит, вот откинулся, все, говорит, человек, все, чуть ли не умирает. А. И, говорит, Карашаш встает, вот эти берет спреи, Угу. идет, ну, стюардессы, вы что? Начали проверять, из какого состава, ну, они же отвечают за людей. Да. Говорит, и я, говорит, сказала, говорит, не переживайте, сейчас я его поставлю на ноги. И давай спреями вот этими. Брызгать его под... Да. И представляете, через 7 минут человек ожил. И это все видели. В самолете летели, которые. Как начали стюардессы, да что за продукт, да что это, где его достать, да где его это... Представляете? А этот парень, ну вот молодой мужчина, он таможенник, говорит. И говорит, когда, ну вот, он говорит, ну цвет лица начал уже приходить, ну нормально, говорит, все это. А мы когда, ну мы же, ну, встречаем, и когда они идут, их люди обступили, а люди вот это, давай спрашивать, телефоны, все такое, где можно взять там вот это. А этот мужчина идет, и он еще, видимо, не отошел от этого шока, и слова благодарности, ой, спасибо, ой, Рахмет, ой, там это. И мы идем, обступили же женщины. Он даже на жену свою не взглянул, которая его встречает. Жизнь. Ой. А потом уже ее поцеловал, говорит, познакомьтесь, это моя супруга, все такое. И потом, когда уже, ну, они это, потом говорит, я говорю, а что такое это? Ну, говорю, что такое вообще? Они говорят, вот такое произошло. И потом, когда сегодня на встрече Карашаш Армановна, она говорит, у меня, говорит, была такая гордость за нашу продукцию. Это, ну вот, говорит, когда вот люди, вот мы пока сидели, это действительно, девчат, не передать словами. Какой человек? В ней столько, я не знаю, вот энергии и доброты. Вот пока мы сидели, она ни одному человеку не сказала нет.